Ну, это... Что хотел бы сказать бойцам, которые пережили ампутацию? Не опускать руки, не сдаваться и проявлять инициативу, желание к жизни, пытаться самореализоваться. Но это и парада для всего общества. Общество готовится, что нас будет много, нас будет много. И мы уже не просто какие-то белые птицы на общем фоне. Теперь общество ну, должно приготовиться к тому, что будет наплыв инвалидов. А для тех, кто потерял руки, ноги, это это не конец жизни. Жизнь продолжается. Вы должны мобилизировать свои, себе силы, заниматься и двигаться вперед. Кто ну, хочет вернуться на службу, возвращайтесь. Почему? Главное, чтобы командование вас поставило на то место, где где вы не просто как бы, если вы, если вы можете перекладывать только бумажки, то ваша польза будет на этом месте.